Всем привет, друзья! С вами Савин Андрей. Да, я в Иркутске. Вот. Почти в круг крашено, мотору пизда. Я когда это увидел, я думаю, сука! Ну, вон открываются ворота. Вы мне кто? Вы кто? Отсосите у тракториста. Дастера продал, а вернуться в Новосибирск мне в деревню приехали. Нетипичный автомобиль для Иркутской области, типичный автомобиль для Новосибирской области. Поеду без документов, без номеров, 2000 километров. Отличный план. Всем привет, друзья! С вами Савин Андрей, и это канал Реселлер Савин. Занимаюсь я тачками, покупаю их по всей России. Попадаю, как всегда, в различные всякие путешествия, то, что у них происходит, потому что тачки по низу рынка покупаю. Продаю их в своем родном городе Новосибирске по низу рынка. Значит, возле меня Петя. Местные иркутские знают его. Да, я в Иркутске. Это очень мощный дрифт-пилот, зимний дрифт-пилот. Собственно говоря, я в его прекрасной шапочке. Вчера добирался, очень долго добирался, как Петя говорит, задним ходом на самолете. ЮТР никогда не летайте, кратко, быстро расскажу. Купил билет за 11 тысяч рублей. Написано было прямой из Новосибирска в Иркутск. Оказалось, короче, я летел с пересадкой в Красноярске, с дозаправкой. Рейс задержали на 6 часов. И, в общем, я летел 5 часов. Короче, это очень долго, очень нудно, поэтому никогда так не летайте. Неделю назад была забронирована мной машина в Ангарске, это недалеко от Иркутска здесь. Вот, сейчас мы едем за этой машиной, мне ее предварительно посмотрели. Обычно в Иркутске хрен что купишь. Да мне тут Петя показывает, что в Иркутске очень довольно-таки богатые люди ездят, всякие разные интересные машины. Так вот, в Иркутске никогда мне ничего не подворачивалось, и ничего я не мог купить толком, потому что здесь обильно работают мои коллеги. Но я нашел одну машину, потому что в этом регионе она нафиг не нужна. Но я считаю так. Как я и сказал, мне ее осмотрели, там пару окрасов и так далее. Я очень сильно опустил тачку с 1 180 000 до 965. Короче, мы сейчас едем туда, и я вам все покажу. Это монтаж, тонировки нет. Так, мы приехали, но машину я забираю у обычного человека по объявлению, и поэтому, чтобы его не смущать, там, съемкой и так далее, я машину куплю, а потом он представлю. Кстати, приехал он вообще на Кашкае. А, вон он стоит. Все, тачка куплена, кто-то, может быть, догадается по салону, но сейчас заедем, заправимся, и я вам покажу этот прекраснейший автомобиль. Конечно, я удивляюсь тому, как продают люди машины, пролитое засохшее кофе и просто грязнючий в хлам салон, грязнючая тачка, ну, ужас. Ну все, тачка доставлена уже до Иркутска. Друзья, представляю вашему вниманию Renault Duster 2016 год. И сколько стоит сейчас, Дастер? Вот это? Ну. Вот это я купил за 965 тысяч рублей. год какой? 2016. 2016. Мгм. Примерно такой же, по-моему. Самый дешевый в Новосибирске 1 200 000. Да, вот они. Самый дешевый. Это, не, но они ценятся 4 ВД, это двушка именно. Двушка 4 ВД. То есть они 1.6 меньше ценятся, а передок вообще. Давай контент сделаем, засадим его нахуй. Во, не. Короче, я его сейчас выставляю на продажу. Если мои подписчики его не покупают, то мы его едем куда-нибудь
засаживаем, а? Кстати, подкрылок на место вернулся. Сам причем. Машина в моих руках уже чинится сама, братан. Почти. Петя лично поехал машину отдавать на моечку. А пока вот тут ко мне подъехали показать машинку подписчики. Ну-ка. Заодно проверим машину прекраснейшим толщиномером Карсис, который вот так вот достал из кармана. И вот так вот, не настраивая ничего, автокалибровочка. Оп. И пошел. Очень оперативненько меряет. И, кстати, измеряет он до 3500 микрон, что очень радует, и можно понять, где какой ремонт был у автомобиля. У него, кстати, куча здесь всяких фонариков, ультрафиолетиков, всяких функций, турборежимы. Я в половине не разобрался. Что самое главное, что он очень функционален, очень удобен и дешевле, чем конкуренты. Что очень радует. Поэтому, друзья, заказываем, переходим по ссылочке и кайфуем. Вот как я. Короче, вот этот молодой человек взял толщиномер и начал мерить все, что здесь можно просто. Копеечку свою померил. О, копейка-то не в родне, оказывается. О, ну-ка. О, видишь, звук другой издает. Во. Видишь? Звук другой, ты сразу понял, что другой тип металла. Понял? Давай, скажи, заказывайте по ссылочке в описании. Ну, автобус протыкать — это пушка. Даже вот это вот, что ли? А это вот прямо тут с завода их так делают? Вот с этой, с черной вот аркой, да? Да, они продаются в магазине отдельно вот такие вот. Серьезно? Как я и сказал, Петя у нас супер дрифт-чемпион, пилот. Вот меня решил прокатить. Конечно, жаль, что мы на озеро не можем попасть, но на самом деле плюс 8 градусов, но это уже нет смысла. Короче, мини-обзор. Петя на тонировочке. Петя на музыке. А? Петя как бог переключает коробочку. Ты не дрочи ее, братан. Блин, ну как ты ее втыкиваешь, это пиздец, конечно. Я просто в ахере. Ну Петя совсем разошелся. Теперь он меня хочет трактористы заделать. Зато, знаете, еще классно? Вот 300 кто будет говорить. И как тут? А где здесь газ, где тормоз? Когда где газ на машине? Так же тут? Тормоз где? Вот. Эти два рычага подергай. Куда? Дольше поставим. В другую сторону. Еб! О! Нифига себе. То есть можно, подожди, можно поднять. И вот так вот. Раз. И выбросил, да? Он вот чик. Оп. И опустил. Тормоз нажимай. Зачем рядом? Нажай. Чуть-чуть набей. Вот все. Вот вперед. Вот назад. Да? Да. Как на картинге. Как на картинге. Ну мне страшно. Ну а теперь показывает профессионал. Нормальная техника. Я первый раз в жизни на такой. Петя газует.
Петя, ну вот про тебя в натуре можно говорить, это отсосите у тракториста. Спустя час мы пошли посмотреть, что-то не звонят, Кастера моют. Видимо, я его не узнаю даже. Он коричневый. А, он оказывается таким цветом. Вот это вот реально уже машина. Ну вот тут чуть-чуть скольчик. Я тоже думал, что будет хуже. Это что, блядь? Это что? Вы понимаете, что это машина теперь? Итак, наступил следующий день. Я снова на базе у Пети. Тачка была вчера отфотографирована и выставлена за 1 050 000. Почему решил выставить здесь на продажу? Потому что планировал полететь во Владивосток дальше и отсюда дешевле. Выставил машину, естественно, как всегда, в телеграм-канал, да, не забываем. Естественно, как всегда, началась битва за автомобиль. Вот, ну и что? Задаток, сегодня должны забрать, но документы оставляю здесь, все четко. Блин, даже не успел покататься на автомобиле, но я выложил всю правду как есть, то есть все четенько. Кто подписан на телеграм-канал, тот знает, я прям прохожусь максимально с толщиномером. Вот, и все максимально осматриваю. Так как я тачку продал в Иркутске, у меня возник вопрос, на чем добираться до дома, потому что Владивосток отменился, и надо что-нибудь купить. Естественно, надо выгодно что-нибудь купить. Я тут все утро сидел, думал, искал. Благодаря приложению Хараба я нашел один автомобиль. Хараба, кстати, он анализирует все сайты. Авито, Автодром, Юла. И вот на нем выставил одну сортировочку. И он анализирует все сайты. Вот, например, Renault Duster поставил от 16 года там, до 1 миллиона. И он тебе будет показывать по всем сайтам. По функции поиска там очень удобно можно поставить, например, плашку от собственника. Кстати, я автомобиль тоже нашел от собственника именно. Поэтому поеду и куплю. Их можно хорошо еще торгануть. И можно еще поставить фильтр по низу рынка. И еще можно с помощью этого приложения анализировать рынок там, в своем регионе на определенные автомобили. То есть, например, в Иркутске вот, автомобиль менее выгоден, чем, например, в Новосибирской области. Ты тем самым можешь понять и сопоставить и купить очень выгодный автомобиль. В Харабе выгодно приобретать отчеты от автотеки. А если ты приобретаешь тариф бизнес, то там у тебя уже предпроверенная лента от автотеки. Тем самым ты не будешь покупать вот эти горы отчетов, уже предварительно понимаешь, есть ли у машины ограничения и так далее. Вообще стоит ли там по ней звонить, потому что, может быть, она какая-то там заложенная или с ограничениями. Скачивай приложение Хараба, используй вот этот промокод, и за 1 рубль тебе будет доступно 2 дня пользования этим приложением. Выгодно покупай, продавай и используй приложение Хараба. Теперь вернемся к нашей поездочке. У меня вот такая компашка собралась. Вот такая приятная компашка дрифтеров, которые переквалифицировались в перекупах, да? Петь, ну хоть скажи что-нибудь. На прошлых выходных ты скажи, я съездил в Читу и там всех разъебал. Это случайно, занесло. Дрифтом, что ли, занимаешься? Ну, конечно, подскользнулись на льду, гололед. И случайно в постановку залетел. Не, еще раз повторюсь, Петя мощный пилот. Я мечтаю здесь с ними покататься и у него поучиться. Да, Вик? Ну, наверное. Я просто приезжал к нему до начала сезона, я приехал сейчас в конце сезона. Вот. Что за самолет? Что, аэропорт? Кладбище снова. Прикольно. Ладно, а Петя ввязался в авантюру, и мы поехали с Ильей. Да. Илья тоже ввязался в авантюру. И мы поехали тыреть. Вот, что за автомобиль я... Тырить. Мы поехали тырить. Да. Втыреть. Вот, опять нетипичный автомобиль для Иркутской области, но типичный автомобиль для Новосибирской области. Вот, посмотрим, потому что там продает, как я и сказал, собственник. По телефону мы его торганули уже на полтинничек. Он не может сказать, что крашено, что нет, но там реально, прям дедушка. Короче, приедем и увидим. Либо там, наоборот, сильно крашеный автомобиль будет, либо там, наоборот, он будет в родне. Короче, посмотрим. Давай. Да? Мы 2 дня уже поем эту песню.
заполненный мной автомобиль. Нам правее. О, смотри, двухэтажка. Тырить первая, да? Это не двухэтажка, походу школа. Нет, а нет школы. Вот эти, да? Два гаража. Ну, да, да. Блять, я думал, машина на улице. Да, да, оно. Сейчас буду ему звонить. Что еще? КамАЗ по низу рынка возьмем. О, вон открываются ворота. Вы мне кто? Вы кто? Здравствуйте. Маленько, она всю зиму у нас здесь сажа Да? копилась, маленько тер. Так, вы говорите здесь, да? Вот, А, вот. Ага. вот вздутая. Ну, вон она вся. Вся арочка. Сначала видно крылом. Ну, это арк тоже. О, технологии. Ну, есть там. Да не, я про технологии, как это, бампер. Это вот мой косяк, она была вот недавно. Я стал да? здесь вот эстакаду сделал, под низ посмотреть там что. Где-то в сугроб заехал. Это. И стал съезжать, блядь, и зацепил нахуй ее. И здесь вот пластмасска лопнула. Я думаю, бампер крепить же как-то надо нахуй. И туда привезу. Это мой косяк. Но он работает, да, нестабильненько. Эх, ладно, чё. Не, мне с таким мотором то что не доедет. Блять, обидно, пиздец. Может, КамАЗ возьмем? КамАЗ возьмем. Слушай, да там мотору пизда. Прям пизда. Я просто на видео не получилось заснять, как на холодную. Он нагрелся, еще больше застучал. Ну. Потому что от того, что, видимо, у него масло нагрелось, разжижилось. Мне вообще кажется, почему компрессник в одном цилиндре такой меньше. Шатун подогнут. Понял? То есть он получается, что в нем как компрессии-то нету меньше. И он поэтому и стучит. Да не, это пизда. Он стучит все время. Я не доеду. Еще сильнее стучит, чем надо. Я еще, ладно, такой понял, я когда осматривал его, такой думаю, да хуй с ним. Зазор в цене есть? Ну да, Типа еще пизда. ладно, еще поторговаться. Да, я думал, я его, прогнул в итоге там на 650, думаю, да и поеду. Когда уже такой запуск был. Ну что, я думал, без ремня не потому что пизда, нахуй, уже мотор, он и запускается. Так, ну пиздец, блядь, ну иди дуля, нахуй. Где-то наебал. Зашли к этому с тряпочкой, он говорит, я тут Я когда это увидел, я думаю, сука, не три. Ему еще надо так просто. Но Да никак это, да это никак не продавать. Во-первых, давай так, просто подытоживаем. Тачка, блядь, почти в круг крашеная. Ну, и, блядь, мотору пизда. Прошло уже 2 дня, как я прибываю в Иркутске, я до сих пор не могу найти тачку. Дастера продал, а вернуться в Новосибирск, короче, не могу, не на чем. Так вот, сегодня я с утра нахожу автомобиль, и вы представляете, продавец не отвечает на звонки, ни на переписки, ни на что. И просто он берет и Пете отвечает. Но я предполагаю, что мой личный телефон, там мы посмотрели, там есть приложение, где как-то записано у других. У меня там 700 тегов, перекуп, бедный перекуп, там и так далее. По моей старой работе еще. И, короче, ничего плохого, но все же. Я думаю, человек принципиально не брал трубку. Хотя от него он тоже не брал, но хотя бы с ним начал переписываться. Короче, мы сегодня весь день просили его, умоляли просто. Я говорил подъехать хотя бы посмотреть. Он: не могу, занят. В итоге чуть ли не на завтра, на послезавтра. Но мы еле-еле сейчас выпутали просто в 11 часов вечера. Хотя бы посмотреть, причем предложили ему: давай на мойку заедем. Он сказал, что машина грязная. На мойку заедем, помоем за свой счет и посмотрим. На что он сказал: если помыть, то только в понедельник. И вот мы рассуждали, что я не удивлюсь, что сейчас, даже если тачка устроит и ее забирать, он скажет: мне похер, мне нужна машина, я ее продам через 2 дня. Вообще не удивлюсь. Ну, короче, сейчас посмотрим. Снимать не буду, потому что, я реально переживаю за то, что его можно упустить просто. Опять же, не факт, какая там машина. Там парочку фотографий только было. Машина, так спойлернул, красного цвета. Поэтому, короче, нам еще 5 минут и будем смотреть машину. Короче, что я понял, господа подписчики с Иркутска? У вас тут наеб
пиздец просто вообще. Чувак, у меня такое чувство, ну, к сожалению, не подснять, это была Kia Soul, подкапотка, где стакан, нахуй, ржавый. Просто прям вообще дырявый. Тачка, правый борт крашеный. Она, видимо, получала прям по лонжерон, на лонжероне сквозь грязь. Вроде бы даже видно моменты насранной сварки. Вот, то есть, ну, это... И чувак такое чувствовал, знаете, ну просто мои логические рассуждения. Он тянул специально, типа, он весь такой занятой, показать вечером. И, как я и сказал по поводу мойки, типа, нет, это специально делается для такой аудитории, кто сквозь грязь не увидит вот это все. Ну, это мое мнение. Я думаю, это специально так сделано. Либо он просто... Вот. Пип. Да. Маленький писюн. Просто он у кого-то записан маленький писюн, не брать трубку. Ладно, больше не буду о нем говорить. Если ты меня смотришь, тебе огромнейший привет, дружище. Не знаю, дай бог тебе найти лохов. Вот наступило утро следующего дня. 6 утра. Мы едем на иркутские гоночки. Нет тачек, будут гонки. Едем в Ангарск. Сейчас еще ехать часик. Ну чё, погнали на старт. Поехали к валу. Я поехал. Результаты вернусь чуть позже. Короче, первая попыточка плохо, 40. Вторая, 77. Пацаны кричат: пойдет! Все, нормально, нормально. Газуем. Сейчас Петя поедет. Посмотрим, насколько он проедет. Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, roll back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. Короче, Петя, 98 баллов. Я 77, остальные пофигу. Нормально. Не последнее место, уже радует. Четко. Ну, пару слов скажи подписчикам YouTube. Да, я видел. Я видел, да. Туда-сюда делал, туда занесло, короче. А, и к валу выиграл, да? Пока еще Марик видит. А, вон он хоть. Ну, он нормально долбит? Ой, это ученик. Ну чё, топ-32. И я сам лох. Вторым номером ударил тачку на перекладке. Все, косяк. Ладно, что, погазовали. Я все равно в атмосферу окунулся, почувствовал иркутскую движуху. Опыт, тем более чужой тачки, вообще, блин, тяжеловато. Ладно, что, собираемся. Сейчас еще денечек поищу тачки. Если ничего не найду, то не знаю, что. Поеду домой, что ли, или по пути что-нибудь буду искать. Вчера мы так посидели дрифтерами, короче, в кафешечке, поэтому чуть-чуть лицо мятое, не пугайтесь. Но вчера во время гонки один из местных дрифт-пилотов, Марк, да, его зовут? Вот, Марк мне предложил одну тачку. Причем ему дали задаток за нее, и покупатель гасится. Вот, он ее снял с продажи и говорит: слушай, ну вот есть машина в родне, все дела. Ну и мне предварительно она понравилась. Цена, конечно, не как я там совсем прям люблю, вау, не с рынка. Но как бы, что ехать пустым с Иркутска. Ну и цена более-менее приемлемая. Вот. Он приехал в это кафе, вчерашнего видал дрифтер. Опять эти дрифтеры. То он приехал в кафе на этом автомобиле, я его посмотрел. Ну и я, наверное, буду брать. Короче, сейчас едем за этой тачкой и еще раз осматриваем дневное время. Да и, наверное, короче, бюджет
1 миллион рублей. Пойдем, не парься. Веди себя естественно, братан. На камеру. Ой, какой. Тоже волкодав. Короче, продавца нет, это Петин друг. Он нам просто оставил вот такие вот тут ключи. Мы сами еще раз посмотрели. Ну и все, короче, буду забирать нахрен. Ну что, мои дорогие, такой машины у меня не было никогда. Это Volkswagen Tiguan. Это 2010 год, двушка 4 ВД. Теперь, основываясь на прошлых роликах, у меня был Kia Sportage на переднем приводе. Я понял, что паркетники с передним приводом — это определенный висяк. Да, есть свои клиенты на этом, но все же не стоит покупать. Короче, 1 000 000 рублей забираю эту тачку. У нас не с рынка что-то 1 100 000. Ну, зазорчик есть. Самое главное, надо вернуться с Иркутска до дома не в холостую. Ну и посмотрим заодно, почем продастся эта тачка. Вот, она вся в родне, кроме одной задней правой двери. Вот, минус единственный, что у нее там что-то 13 записей. Вот эти номера уже висят на другой машине, их сняли, а эти до сих пор остались. Короче, поеду, просто представьте, поеду по номерам от другого автомобиля совершенно. Короче, можно сказать, поеду без документов, без номеров, 2000 километров. Отличный план. Сейчас ждем продавца. Вот, наш хороший товарищ. Поэтому рассчитываюсь и в путь. Прекраснейший Тигуан был выставлен в телеграм-канал в Новосибирске, в моем родном. Перед этим я умудрился даже чуть-чуть покататься, съездить в Шерегеш, отдохнуть, покататься на сноуборде. Но куплен-то он был не для того, чтобы кататься, а для того, чтобы заработать денег. Собственно говоря, встал он мне там 1 000 000 с небольшим, что-то 1 10 000 000, 1 15 000, вот цифра точно. Я решил не выставлять его дорого. У нас не с рынка, внимание, сейчас 1 300 000 на 4 ВД двушку. Этот же я решил выставить с зазорчиком в цене, потому что есть, да, определенные косячки, но все-таки я выкладываю по правде, все как есть, все четко. В телеграм-канале, напоминаю, поэтому не забываем подписываться. Там настолько выкладываю, что можно даже, находясь в другом городе, посмотреть видео и убедиться, что я на самом деле выкладываю всю правду. Там долгие-долгие видео. Ну и что? Выставил я 1 120 000, и мне прилетел уже задаток. Причем от человека, который говорит, что мы учились с ним в одной школе. Я, правда, не узнал, кто это. Вот, сказал, вечером приедет, поэтому будет уже темновато. Так что все четко. Если он забирает, да, он по-любому заберет, потому что, ну, он увидел уже все видео. Вот, пойду погружу фонари и ждем вечера, буду ему продавать. Мне, кстати, интересно, он на перепродажу в итоге или под себя. Так, ну, как я и говорил, теперь я узнал Саню, мы учились с ним в школе. Значит, тачка была для его сестры. Они ее посмотрели, я не стал смущать, там, снимать и так далее. Что, обычный осмотр, посмотрели, все как есть. Да? Все как есть? Ну, я же говорил. Все четко. Да, но мне смысл, как бы, я показал все косяки и все это. Вот, рассчитались, тачку только что отдал. Вот, сейчас он меня везет на моей любимой рабочей машины Subaru Legacy, которая вывозит всегда и везде. Поэтому тачка продана 1 120 000. Покупал я ее вот за столько. Что, заработали? Заработали вот тоже вот столько-то. Значит, это была хорошая длинная история. Иркутянам всем еще раз привет. Молодцы. Продавцы Volkswagen тоже красавцы. Вот, короче, было очень интересно, было познавательно. В Иркутске потусил, подрифтил. Заодно и тачку купил, тачку там продал. Да, и, кстати, с Дастера я тоже заработал вот столько, чистыми. Короче, очень результативная оказалась поездочка. Хотя я этого даже и не ожидал. Будем двигаться дальше. Предлагайте свои варианты. В описании там мои контактики. Всегда рад пообщаться, всегда рад у вас купить автомобиль, перегнать его, попасть в какую-нибудь историю. Вот. Обязательно подписочка, потому что ваша подписочка греет мне душу. Ну и что, всем пока.